Хочеться подякувати. Перше, привітати команду Черкаських мав з перемогою. Вони сьогодні молодці, гарно грали. Наша основна проблема це відсоток реалізації з гри як трихачкових, так і двоочкових. Кітків. Це вже не перший раз. Ми стикаємося з цією проблемою. Працюємо на тренуваннях, але чомусь ми не можемо це побороти. А Сьогодні були шанси. Були, напевно, якби ми не провалили першу половину гри, не пішли з мінус 16 на перерву, то були шанси. А Так важко було повертатися до гри. Дякую. Ну, знаєте як Не хочеться говорити Плохо. Ребята старались. бились, але цього, к сожалению, мало. Знаєте, нету. Наверное, лидера, который может за собой потянуть в нужный момент. Сегодня сыграл Коля, потянул за собой игроков, где-то мы начали доставать. Подравняли процент двухочковых очень сильно. За счет вот этого <coughs> начали сокращать, но, к сожалению, игроки молодые, они все хотят отыграться быстро и трехочковыми бросками. Вы видели, что мы делали по четыре подряд атаки трехочковыми в тот момент, когда надо было пойти и забить два. Нет у них чувства, где надо бросить трешку, где пойти забить двухочковый брусок. То есть много работы с ними предстоит. Очень тяжело донести что-то на них на площадке. То есть вот они играют или хорошо, или плохо. Среднего у них нету, и остановить их очень тяжело. Сегодня даже Зубрицкий не смог это сделать на поле, хотя я его специально выпускаю иногда, чтобы остановить ихние необдуманные действия, ну, к сожалению, не помогло. Видно все, что происходит на площадке. Я думаю, что в любому болельщику, даже который первый раз пришел на баскетбол, просто мы, мы создаем, создаем ситуацию для открытых бросков, чистых, свободных. Мы их не забиваем. В итоге потом стараемся отыграться, доказать, что мы все-таки можем. Делаем уже неподготовленные броски. То есть добавить процент реализации, я думаю, что мы будем бороться. На ваш взгляд, какой-то процесс идет в команде, то есть команда прогрессирует или стоит на месте? Ну, конечно, прогрессирует. Если раньше у нас все не попадали, теперь есть человека 3-4, которые уже могут выйти и отыграть. Сейчас найдем еще 5-6, и все будет хорошо. Или воспитаем своих. Спасибо. Пожалуйста. Спасибо большое. В первую очередь хотелось бы поблагодарить болельщиков за поддержку, поздравить их с победой, поздравить с победой также с наступающими праздниками тоже их, наше руководство. Вот. По поводу игры могу сказать, что у нас сегодня очень многие вещи получились, о которых мы планировали. Мы сегодня в многих вещах хорошо постраховали друг друга в защите. За счет этого мы смогли в первой половине сделать задел, которая нам ходила в принципе, до конца игры. Ну, как бы, кроме позитивных моментов, в общем, мне не сильно понравилось, что мы чуть-чуть расслабились, мы будем над этим работать и будем как бы стараться, чтобы таких там небольших провальчиков, которых были в конце там третьей четверти, по-моему, вот их не было. Вот, в а тебе как игроку тяжело было найти сегодня мотивацию на игру? Мне никогда не тяжело искать мотивацию, как игроку найти тяжелую мотивацию. Я люблю то дело, которым я занимаюсь, как бы вопросу, мне кажется, таких не может возникать вообще. Все, спасибо. во-первых, хотелось бы поздравить с победой всех и команду, и руководство клуба, и тренерский состав, административный состав и болельщиков. В очередной раз болельщики заставляли нас. Двигаться вперед, не, не, не слаживать руки. И где-то были парочку моментов, когда расслабились во второй половине. Только что об этом а, пару слов говорили в раздевалке. Немножко рано поверили, почувствовали, что одержим победу. Потому что ну, защита в первой половине пропустили, 24 очка. И вообще за игру 70, как бы, был провал 46 очков во второй половине. А, победили, думаю, прежде всего за счет опять-таки хорошей игры в защите в первой половине, как Игорь сказал, этого хватило для того, чтобы довести меня до победы. Сейчас команда идет на новогодние праздники, да? в каком настроении вы отправляетесь, но я имею в виду, смотря на турнирную таблицу. Ну, во-первых, хорошо, что закончился, закончилось первые полгода победы. Все, все с хорошим настроением, сейчас в раздевалке отличная атмосфера. Я считаю, что у нас там показатель больше 50% побед, это неплохо, опять-таки не очень-то кто-то ожидал, что будет такое у нас. Знаем, что могли бы лучше, знаем, что есть парочка игр, которые могли брать, могли добиться победы, где-то чего-то не хватило, где-то, может быть, где-то опыта, где-то какой-то недоработали немножко. Это, это спорт всегда есть проигравший победитель. В целом, оцениваю первую половину сезона.